Нет, первый осад летний. Прозрачным льдом подернута вода, направо, в рыжем краешке пруда. Там подо льдом листва горит огнем, а лебеди качаются вдвоем на водной глади, синей и густой, и на тебя глядят из тихих строк. А я смотрю на белых лебедей, оставив горы неотложных дел на день и ночь. Свежайшей, заварной, душистой булкой тешу лебедят. Они едят, огромные летят пушистые снежинищи. Ловлю губами теплый сладкий снег, к нулю стремится брось. Тихонечко пройдусь по чистоте нетронутых аллей, остатки запрятаны теплей в большущих ящиках. Закат и царь Мидас укрыты от мороза зорких глаз, и даже полдень в ящик помещен, а снег целует бархат смуглых щек, и ветви лип прилипли к облакам. Ты этот миг серебряный искал давным-давно, теперь ты здесь, со мной, за сказочной, струящейся стеной. Тут тишина, и никого вокруг, и первый снег, и летний сад, и ясен звук, дыхание зачарованных минут.